Добрый день. Почему вы решили обратиться в компанию Слон Клининг? Наш дом недавно сдался. Мы решили сразу положить плитку на балконе. За время строительных работ здесь накопилось очень много грязи, строительной пыли, мусора, и мы решили обратиться к профессионалам. Какие услуги были вам предоставлены? Нам отмыли весь балкон, просто от пола до потолка. В стенах у нас здесь вот такие проемы, в них накопилось очень много грязи. И, конечно же, наши панорамные окна отмыли внутри и снаружи. Вы довольны качеством выполненных работ? Мы остались очень довольны, в комнату теперь проникает намного больше света, здесь свежо, уютно и хочется проводить здесь больше времени. Воспользуетесь ли вы услугами нашей компании еще раз? Обязательно воспользуемся, на нашем втором балконе сейчас как раз идет ремонт, когда его закончим, обратимся в Слон Клининг.